Однажды в прошлом уроке я заговорил о том, что в Крите возможно настроить масляные кисти так, чтобы они стали похожи на кисти из платных программ вроде Clip Studio или программ от Corel или Adobe. Поэтому, наверное, сказав А, для меня настало время сказать Б. К тому же, думаю, я не единственный, кто в этом заинтересован. На самом деле, меня вполне устраивает моя Clip Studio. Но хотелось бы иметь в резерве еще одну программу, при этом не откажусь от open-source, потому что для художника эти два слова open source означают, что его функционал у него уже никто не отнимет никакими платными подписками или ключами, которые нужно активировать по интернету. А профессиональные масляные кисти с хорошим смешиванием часто встречаются, к сожалению, только в платных программах. Собственно, они потому и платные, что сделать такие кисти – это действительно существенное достижение, разрабатываемое годами. Я в этом уверен. Но уже сегодня, в 2022 году, спешу вас обрадовать. Крита вплотную подошла к способностям этих платных программ, и хорошие масляные кисти теперь можно сделать и в ней. Эти кисти пока не находятся в штатном арсенале программы, поэтому нам придется настроить их самостоятельно. А если вам лень слушать, можете скачать их бесплатно по ссылке ниже. Но хотелось бы, чтобы вы все-таки послушали урок, потому что, возможно, вы в чем-то будете не согласны с моими настройками, и вам захочется внести какие-то изменения в эти кисти. А для этого нужно знать, какая функция за что отвечает. Тем более, я взял на себя смелость прочитать всю эту большущую главу из документации Криты по настройке кистей и вникнуть, какая опция на что влияет. Поэтому постараюсь кратко рассказать вам, что из этого существенно для настройки смешивания. Оговорюсь, мы не будем трогать текстуры для кисти, вроде следов от щетины и тому подобное. Позже вы сможете добавить их самостоятельно. Сейчас наша задача – добиться настроек для хорошего смешивания. А для этого нам достаточно будет обычной круглой кисти. Также оговорюсь, что я не буду просто давать вам нужные галочки и значения, которые вы сможете просто списать, как в школе, и использовать кисти без головной боли. Это видео все-таки носит учебный характер, и мне хотелось бы, чтобы вы понимали, как связаны между собой все эти галочки и значения. Поэтому специально в учебных целях я повторю некоторые ошибки своего личного поиска нужных значений. Поверьте, так будет лучше. Я хорошо подумал над этим, прежде чем записывать видео и писать к нему текст. Откручивает голову. Сейчас должна хрустнуть черепная коробка. Давайте вначале посмотрим на кисть в Clip Studio, что она из себя представляет, чтобы знать, на что ориентироваться в Крите. Я буду добиваться такого же смешивания, какое у меня есть в Clip Studio. А для этого мне нужно знать, какие в принципе в Clip Studio есть настройки для масляных кистей, чтобы потом найти аналогичные настройки в Крите. Эта кисть имеет средние значения плотности и загрузки краски. Очень кратко поясню для тех, кто ни разу не рисовал живыми красками. Загрузка краски, другими словами, загруженность краской, это просто количество краски на щетине кисти. Чем больше краски окажется на щетине, тем на большее время ее будет хватать, при условии правильно заданной плотности. А плотность краски – это как раз степень ее густоты или вязкости. Для уменьшения этой плотности используют растворители для масла или воду для акварели. Так вот, в Clip Studio с настроенными средними значениями плотности и загрузки краски очень наглядно видно, как она умеет балансировать между своим основным цветом, то есть краской, находящейся на щетине, и еще не высохшей краской на холсте. Сейчас вы видите результат 40% плотности и загрузки краски. А это 20% краски. 10% краски. 5%. И 0%. Заметно, что с уменьшением количества краски на кисти рисунок все сильнее просвечивается сквозь проведенный штрих. То есть, по сути, повышается разбавленность краски водой или растворителем, оставляя рисунок размытым. А теперь посмотрим, как подобная кисть работает в Крите. Открываем редактор кистей.
Выбираем движок кисти «Цветная размазывающая». Выбираем категорию «Краска». Берем первую кисть этой категории и пересохраняем ее в новую кисть, чтобы последующими изменениями не испортить стандартную. Название я начинаю с единицы, чтобы кисть встала в начало списка кистей, а называю ее «Пользовательское масло». Теперь кисть должна быть в общем списке, поэтому выбираем категорию «Все». В начале несколько слов о базовых настройках любой кисти, если вы о них не знали. Основные настройки находятся в первом пункте «Кончик кисти». Как видите, здесь используется предустановленная текстура, но нам она не нужна. Как я сказал ранее, мы будем настраивать обычную круглую кисть. И если вам понадобится, вы сами добавите себе текстуру в этом режиме. Переключаемся в режим авто и отключаем все опции, чтобы начать настройку кисти с чистого листа. Первое значение диаметра я устанавливаю 200 пикселей, как и в Clip Studio. Второе значение – пропорция, отвечает за сплющенность кончика. Значение горизонтальной и вертикальной размытости ставлю на максимум, чтобы края были четкими. Угол кисти нам не нужен, как и количество лучей. Количество лучей нужно, если вы как раз решите сплющить свою кисть с помощью пропорции выше. Случайность также оставляем на нуле. Плотность на 100%. А вот интервал между пятнами ставим 0,02, чтобы его было как можно меньше. С простыми базовыми настройками от кисти не стоит ожидать ничего хорошего. Она будет захватывать и тянуть за собой первый цвет, за который вы зацепитесь. Нам такое не надо. Поэтому пора включить необходимые опции. Но прежде чем включать их в Krita, давайте пробежимся по параметрам Clip Studio, чтобы понять, какие из них нам нужны. Запишем себе короткий чек-лист. Во-первых, размер кисти. Зависит от нажима. Минимальный размер 10%. Во-вторых, для штриха выбрана 100% непрозрачность. Также включен режим смешивания красок, причем режим смешивания значений цвета, а не режим размазывающего шлейфа. Это важно. В Krita тоже есть два таких режима. Количество краски 40%. Зависимое от нажима. При этом минимум 40% из этих 40% или любого другого целевого значения количества краски, на которое я буду его менять. Плотность краски тоже 40% и тоже зависимая от нажима. При этом минимум 50% от выбранной плотности. Длина смешивания 30%. Это значение протяженности каждого захваченного пятна. Это были самые существенные показатели, но на всякий случай пробежимся до конца. Разброс пятен. Отключен. Анти-алиасинг. Средний. Форма кисти. Стандартная круглая. Кончик кисти. Четкий. Угол на нуле. Плотность максимальная. Эффекта спрея нет. Интервал между пятнами минимальный. Текстуры нет, акварельных краев нет. Ластик, стабилизация, начальные и конечные хвосты и прочие вещи уже несущественны. В принципе, в остальном здесь все так, как мы и настроили в Krita. Оценим, как эта кисть работает в небольшом размере, чтобы знать, на что ориентироваться в Krita. А теперь переходим в Krita. Уберем лишние панели, чтобы они нам не мешали видеть рисунок, на котором нам нужно будет испытывать кисть. Ключевым параметром смешивания краски в нашей кисти является длина смешивания. Если она не включена, то все остальное не имеет смысла настраивать. Для начала оставим флажок настройки пера включенным, но изменим кривую на простую линейную, как мы видели в Clip Studio, потому что кривых другого вида мы в ней не видели. Вот как сейчас работает эта кисть. Это лучше, чем было, но не то, что нам нужно. Ведь эта кисть пока шлейфом тянет за собой цвета с палитры, а не смешивает значения двух цветов – цвет кисти и цвет рисунка. Во-первых, вначале можно включить новый алгоритм смешивания.
Хотя здесь и написано, что он влияет на ряд разновидностей кистей, в которые наша пока не попадает. Однако я не знаю точно, в чем заключается этот алгоритм и связан ли он как-то с теми опциями, которые я собираюсь активировать. Поэтому на всякий случай включу. Будем надеяться, что новое все же лучше старого. Но главное сейчас – это переключить режим на притупленный. Тот самый режим смешивания значений цвета, который нам нужен. Теперь кисть работает в правильном режиме, хотя еще не работает так, как следует. Во вторую очередь нужно включить опцию «Степень цвета». Или лучше я ее буду называть «Загрузка цвета», то есть количество накладываемой краски. В Крите же на самом деле эта опция означает степень подхватывания нижнего цвета с холста, а не количество краски на кисти. Но для простоты я все-таки буду называть его загрузкой краски, потому что иных близких по смыслу параметров тут нет. Включаем эту опцию, оставляя линейный нажим, как и в прошлом случае. Теперь пора поднять наш чек-лист и назначить каждой опции свою силу. Длине смешивания назначаем 30%, как в Clip Studio, а загрузке краски 40%. Но, к сожалению, эффект пока старый. Если отключить флажок альфа-размазывания, то кисть наконец начинает вести себя правильно и даже похожа на наш платный аналог. Но все-таки даже невооруженным глазом видно, что недостаточно похоже. Вспомним, что в Clip Studio у нас еще была опция «Плотность краски». В Крите в первом разделе «Кончик кисти» тоже есть такая опция. Попробуем назначить ей те самые 40%. К сожалению, результат оказывается неожиданным. Плотность в Крите – это что-то особенное, и при понижении плотности штрих становится зернистым. Поэтому учитываем это и ищем другую аналогию этой самой плотности. А единственной аналогией плотности может быть, конечно же, наша любимая непрозрачность. Поэтому назначим 40% для силы непрозрачности. Кисть уже похожа на то, что нам нужно, но на самом деле и это не так. К сожалению, я не могу вам передать свои ощущения, а они таковы, что в Крите мне приходится давить на кисть относительно сильно, чтобы она давала максимально синий цвет, в то время как в Clip Studio я с этим не напрягался. Также, если приглядеться, сейчас Крита менее аккуратно подбирает нижние цвета с полотна при смешивании. Темные участки между двух пластин оказываются очень очевидными. Нужно это исправить. Мне показалось, опять же по моим ощущениям, которые я не могу передать через экран, что это было связано с нажимом, потому что я все еще напрягался. Поэтому я решил отключить нажим и вообще любое влияние планшетного пера для всех свойств, кроме размера. Отключил для загрузки краски, для длины смешивания и для непрозрачности. Напрягаться я стал в 2 раза меньше. И результат стал получше. Вроде бы. Хотя, не буду себе врать, результат сильно не улучшился. Если при большом размере кисти краска ведет себя еще более-менее похоже на Clip Studio, то при уменьшении размера кисть начинает рисовать бледнее. И заявленная загрузка краски на 40% почему-то уже совсем не похожа на 40%, а только процентов на 15-20%. То есть, чем меньше кисть в Крите, тем хуже она загружает краску. Конечно, отчасти это реалистично, но нам нужен не реализм, а удобство. Нам нужно, чтобы независимо от размера кончика кисти, я всегда мог без напряжения домешивать краску до нормального плотного синего цвета, а не как сейчас. Сколько ни проводи кистью по одному и тому же месту, а до плотного синего цвета еще далеко. После таких размышлений я еще раз обратил внимание на параметр длины смешивания. И мне в голову пришла совершенно бредовая мысль, больше основанная на интуиции, чем на фактах. Может ли быть, что длина смешивания из Clip Studio на самом деле обратно пропорциональна длине смешивания из Криты? То есть, если в Clip Studio указано 30%, в Крите должно быть 70%. То есть 100 минус 30 равно 70. Терять все равно нечего, поэтому проверим это. Вообще это было просто предположение,
И, возможно, оно неверное, ведь чтобы знать это наверняка, надо знакомиться с кодом алгоритма смешивания. Ну, раз сработало, то сработало. Параллельно с Критой я сравниваю, как работает кисть в Clip Studio. Опять же, потому что кроме визуальной похожести, я преследую и аналогичные ощущения при работе этой кистью. Отлично! Кисть маленького размера теперь ведет себя более-менее правильно. О нет, теперь кисть большого размера ведет себя плохо. Слишком много загружается синего цвета. Может быть, попробовать применить нажим кисти для длины смешивания? Вроде бы неплохо. Узкая полоса приобретает синеву достаточно удобно. Но толстая полоса теперь выглядит немного размыто. Тогда отменим нажим для длины смешивания и попробуем нажим для загрузки краски. А вот теперь, кажется, мы в правильном направлении. Но я опять начал немного напрягать руку. Мне не хватает нажима, когда я со средней силой давлю на кисть. При средней силе я ожидаю, что кисть уже должна подавать признаки усиленного цвета, но этого пока не происходит. Поэтому попробую откорректировать кривую нажима. Добавлю среднюю точку, чтобы кривая к середине графика начала изгибаться вверх. Иными словами, начала увеличивать количество краски. Это немного противоречит линейным кривым из Clip Studio, которые были для нас ориентиром. Но, возможно, как раз из-за различия алгоритмов двух программ я и не могу добиться стопроцентного сходства кистей. Ведь если вспомнить, то в Clip Studio были также ползунки для минимальных значений из выбираемых. В Крите же я таких пока не увидел, а регулировать все с помощью графика мне пока не хочется. В результате такой высоты средней точки оказалось слишком много, поэтому немного опускаю ее до комфортного уровня. Сравниваю с Clip Studio. Результат почти приблизился к тому, что нужно. Но давайте проверим кисть спиралью, как проверяли в начале. Оказывается, что там, где в Clip Studio под линией спирали еще проглядывались цвета рисунка, в Крите они все еще не проглядываются, а почти грубо замазываются синим цветом. Это нехорошо. Попробую дополнительно включить нажим и для длины смешивания. Теперь спираль работает более-менее похоже. А также отдельно толстая и тонкая линии. Таким образом, хотя я вначале и отключил нажим пера для всех параметров, кроме размера кисти, мне все-таки пришлось применить нажим также для длины смешивания и для загрузки краски с небольшой корректировкой графика у последнего. Но непрозрачность так и осталась без нажима. Несмотря на то, что кисть действительно приблизилась к тому, что нам нужно, и в принципе на этом можно остановиться, потому что все-таки Clip Studio имеет свой движок для кистей, а программисты кистей для Криты руководствовались соображениями своей личной инженерной мысли, наверное, сравнивать их в полной мере, в общем-то, некорректно. Но лично я все равно не смог успокоиться, потому что в такой настройке меня до сих пор смущал один существенный момент, который особенно ярко давал о себе знать при проверке большой спиралью. И чем меньше я ставил непрозрачность, тем сильнее этот недостаток бросался в глаза. Я говорю о непрозрачности, которая, напомню, в данной настройке сыграла роль плотности краски, потому что стандартная плотность кисти оказалась неприемлемой. Регулируя непрозрачность, мазки, разумеется, будут казаться более размытыми, чем в Clip Studio. И именно в этом заключается их существенное визуальное различие. Поэтому я решил пойти другим путем. Он не самый лучший в плане настроек, но кисти с ним получаются максимально близки к Clip Studio. Все, что для этого нужно, оставить в покое непрозрачность, выкрутив ее на 100% и отключив все флажки. А вместо непрозрачности в качестве плотности краски теперь нужно использовать вторую точку на графике загрузки краски, которую и нужно установить на необходимый уровень. Например, те же 40%, что будет означать 40% загрузку краски при максимальном давлении на перо. При этом силу загрузки краски я ставлю на 50% и больше никогда ее не трогаю. Эти 50% аналогичны минимальному значению в Clip Studio. Наконец-то этому минимальному значению из чек-листа нашелся свой аналог в Крите. Единственный
И главное, достаточно существенный недостаток такого экстравагантного подхода в том, что регулировать правую точку намного сложнее. И, признаюсь, даже как-то глупее, чем регулировать простой ползунок непрозрачности. Но, к сожалению, придется выбирать, чем жертвовать. Либо удобно регулировать непрозрачность, но иметь размытые штрихи, либо менее удобно регулировать точку на графике, но взамен получить кисть, неотличимую от платных аналогов. Однако для меня лично это не стало проблемой, ведь что в Clip Studio, что в Krita меня всегда напрягала необходимость трогать ползунки. Вы могли заметить, что в Clip Studio я специально сделал себе несколько похожих кистей, отличающихся только процентом загруженной краски, чтобы с помощью горячих клавиш быстро перемещаться по списку, выбирая нужную кисть. То же самое я делаю и в Krita. С заранее подготовленным набором кистей с разной загрузкой краски становится не принципиально, каким способом я регулирую эту опцию. Но вы для себя, конечно, просто не забывайте, какой единственной настройкой эти кисти отличаются друг от друга. Последнее, на что хотелось бы обратить ваше внимание, что при таком подходе опция загрузка краски в Krita будет объединять в себе обе опции из Clip Studio – и количество краски, и плотность краски. Признаюсь, при рисовании в Clip Studio я до сих пор не испытывал великой необходимости ставить разные значения для этих двух опций. Поэтому практически всегда, ставя первой опции 40%, я ставил 40% и второй. Или ставя 20% первый, ставил 20% и второй. И так далее. По моим ощущениям, количество краски и плотность краски всегда идут бок о бок друг с другом. Меньше краски – меньше растворителя, больше краски – больше растворителя. Ведь если взять много краски, но мало растворителя, краска будет ложиться комочками. Если взять мало краски и много растворителя, штрих будет слишком водянистым. Поэтому и в цифровом рисовании имеет смысл придерживаться такой закономерности – разбавлять краску пропорционально ее количеству. Конечно, есть один редкий случай, когда эти значения можно отличить друг от друга. И это может пригодиться, но на такой редкий случай можно найти и другой подход. Поэтому я думаю правильно, что оба этих параметра в Krita как бы соединены в один ползунок. По крайней мере, это не критично. Я понимаю, что мог сейчас сильно вынести вам мозги такими подробностями и личными поисками нужных настроек, но мне за это не стыдно, потому что, во-первых, я предупредил об этом с самого начала. А во-вторых, я надеюсь, что меня слушали именно те, кому это было действительно нужно, кто ощутил эту проблему с кистями, переходя на Krita с платных аналогов. Кроме того, посудите сами, что лучше. Слушать двухчасовой стрим, где художник, каким бы толковым он ни был, все равно, как правило, тяжелее подбирает нужные слова, чтобы объяснить, как настраивать кисти. Или потратить около получаса и послушать многократно выверенный и структурированный текст, а заодно скачать готовый пакет кистей. Поэтому, мне кажется, это является хорошим поводом получить вашу положительную реакцию в виде сердечка, ракеты, пальца вверх, подписки или просто в виде вашего благословения в комментарии для процветания нашей группы и канала.